Так, девочки, всем спокойно. Я в городе на своей недоделанной кухне, но зато с доделанным комплектом. Посмотрите, какая красота! Комплект предназначался для одной интересной дамы, но она решила, что наращивать оно получше будет. Мгм. Так что, девочки, свободный комплект. Цена комплекта 6500. Материал изготовления в плетение. Все сюда входит. Здесь у меня, кстати, еще один комплект. Можете даже не лопать интернет. Я уже все за вас сделала, посмотрела. Вот, пожалуйста, чик-чик-чик-чик, вот здесь вот. Можете продолжать смотреть меня, не ставить лайки, не ставить комментарии. А можете вообще ездить в город Краснодар к другим, более опытным мастерам. И по жизни.